І у нас у студії вже перший гість сьогоднішньої нашої громадської хвилі. Це Олег Вишняков, почесний консул Держави Ізраїль в Західному регіоні України. Добрий вечір. Добрий вечір. І сьогодні ми будемо говорити про, частково про теми, які, очевидно, не зовсім знайомі і не зовсім відомі нашим слухачам. Є цікавий досвід з паном Олегом. Ми вже проговорили навіть тут з Василем для себе дещо відкрили перед ефіром. Але почнемо очевидно з того, що це за посада, що це за робота почесного консула, тому що на Правда, мы мало знаем, и чему Западный регион. Добрый вечер. Я э, эту должность занял более года назад. Э, почетный консул занимается не столько политическими вопросами, как экономическими, туристическими, гуманитарными, общеобразовательными. Э, почему э, Западный регион? Э, в Киеве есть посольство государства Израиль, и где находится посольство, консульство быть не может. Западный регион, который включает в себя 8 областей, очень интересный регион, и для меня это было, в общем-то, интересно. Я прошел достаточно серьезную процедуру в Израиле. Было не просто стать почетным консулом, это заняло около двух лет. В Израиле серьезная бюрократическая машина, знакомства там не помогают. Я единственный почетный консул на территории всего бывшего СНГ. И Израиль так просто экзекватуры почетных консулов не выдает, и это достаточно серьезно и ответственно. А, тоді повернемося до якихось конкретних проєктів, які за цей час вже вдалося здійснити, тому що ну, саме слово почесний воно таке, знаєте, а, наштовхує на думку, що це людина, яка відкриває десь там щось, перерізає стрічечки. А насправді може це ж не стрічечки, а за цим стоять якісь конкретні речі. Я би розділив свою діяльність на дві часті. Одна моя діяльність це в западному регіоні. Это очень интересный, красивый регион, перспективный, и мы активно развиваем туризм между Израилем и западным регионом. В частности, с моей помощью был открыт рейс, это Львов-Тель-Авив, сейчас этот рейс летает два раза в неделю. Мы привозили много проматуров журналистов, в том числе религиозных журналистов. Я развиваю взаимодействие с Общины, мы проводим различные лекции, семинары, спектакли. Это, скажем, одна часть деятельности. И вторая часть деятельности я стараюсь развивать экономические, туристические, гуманитарные связи между нашими странами. Я достаточно часто бываю в Израиле. Встречаюсь с министрами, с различными чиновниками, депутатами израильского Кнессета. Очень важно, в каждой моей встрече я стараюсь донести до них что такая страна Украина есть, что Украина это большой друг Израиля, что связи с Украиной очень важны. И каждый вложенный доллар в различные гуманитарные проекты в Украине возвращается израильским бизнесменам в столице, потому что создает очень хороший инвестиционный климат на Украине. К сожалению, очень много в Израиле тоже были выборы, пришли новые министры и очень много израильских чиновников и министров с трудом знают, где расположена Украина и какое там население. И очень важно доносить для них важную объективную информацию, в том числе, что происходит на востоке Украины. Потому что, к сожалению, российская пропаганда очень активно работает на территории Израиля, и у многих людей может складываться неверное впечатление. И когда я всем рассказывал об Украине, это производит большой эффект, я с моей точки зрения это очень полезно. А загалом, от дуже цікавий досвід Кнесету і е, наскільки там на нам відомо, що ви возили делегацію е, з українського парламенту для того, щоб ознайомилися з роботою, от, напевно, напевно, з особливо в світлі останніх парламентських подій, про які до речі, одразу проанансуємо. Ми з Василем будемо сьогодні після 22.10 говорити. Сподіваємося, з Сергієм Власнико, власником власенком, заступником е, голови партії Батьківщина, е, про наші парламентські події, але повертаємося до ізраїльського досвіду. Та тобто, можливо було б цікаво розказати. про досвід то і про те, що для Украинского парламенту може запропонувати Кнесет? Я возил такую делегацию из украинского парламента. Это исполняющие обязанности главы аппарата Верховной Рады. Плюс с ним ездило несколько специалистов. В частности, специалисты по архивированию, по проведению сессионных заседаний, специалисты по IT. Там я их познакомил, в общем-то, с такими же специалистами в израильском Кнессете. Хочу сказать, между прочим, что израильский Кнессет – это самый зеленый парламент в мире и один из самых экологичных и технологичных. И для наших специалистов было очень интересно этот израильский опыт. Мы много проработали разных тем. Дело в том, что Верховная Рада обратилась ко мне за помощью, чтобы израильский КНС тоже оказал помощь на тему различных программ из зоны IT. Кстати, они пообещали, если, скажем, будет возможность, то некоторые программы будут переданы бесплатно. И ну такие интересные факты я вкратце расскажу, да. Значит, ну вот, например, в израильском Кнессете существует внутренняя полиция, которая подчиняется только спикеру. И какие-либо драки между депутатами невозможно, потому что чтобы такое не проходило, это моментально пресекается. Или, например, вручать повестки народным депутатам на территории парламента, это тоже невозможно, потому что никакие никакую полицию, никакие спецслужбы, эта внутренняя полиция не пустит. С точки зрения хочу рассказать по поводу экономии. Например, в израильском Кнессете не пользуются вообще бумагой. Все в электронном виде. Или, например, бутылок стеклянных или пластиковых тоже нет. Это тоже как бы стель, ну, на самом деле это небольшие деньги, но в конце года, если посчитать, это будут миллионы шекелей. Еще такие интересные факты, что там нету проблем, как у нас называют с кнопкодавством, то есть за это установлена уголовная ответственность и были несколько случаев, когда депутаты привлекались к уголовной ответственности, теряли свои мандаты и сейчас ни у кому не приходит в голову сейчас голосовать друг за друга, вот поэтому и, например, еще тоже этот вопрос прорабатывается установить в вестибюле Верховной Рады табло, где каждый журналист будет видеть, сколько, какие депутаты находятся сейчас в зале, кто находится на сессионном заседании, это будет видно, кто присутствует, кто отсутствует. Кстати, в Израиле была так, ну, подобная проблема, но интересно, что каждому депутату за то, что только он приходит на сессионное заседание, ему выделяет 100 шекелей, это 25 долларов. Якби как бы їду. ви уявляєте, якби це збурило українське суспільство, якби тут вирішили раптом в, по 25, по 25 доларів. доларів платити в Україні? Дійсно, один момент хочу сказати, що заробітна оплата депутата Кнесета 10 тисяч доларів. Ну от ми його збурили такі, та цією на... сумою. ми... А чи є май... в депутатів Кнесету, то, чи є в них можливість ну, провопровадити такі корупційні оборудки, які можливо доступні українським депутатам і їм їхньої зарплати меншої набагато від 10 тисяч доларів? Ну, очевидно, вистачає. хочу сказать что э, э, все очень жестко за всеми депутатами установлен очень жесткий контроль за их доходами расходами и ну по крайней мере я такого не слышал кто-то публичных каких-то скандалов абсолютно что до чего еще хотел сказать что э, у депутатов Кнессета это есть неприкосновенность но только неприкосновенность на высказывание то есть, если ну, такого, правда, еще в принципе не было, но если депутат Нет совершает преступление, он подлежит суду, І також можуть посадити в тюрму. Єдине, що после суда, єдине, що его сразу не можуть задержати, але без вопросов посадять в тюрму, і так далі подобне. у нього неприкосновенність тільки на висказуванні. Хто контролює цю всю систему? Ну чи є якась ви вже сказали про те, що в парламенті в кнаші є поліція внутрішня, а загалом на, на рівні держави є якийсь орган, який там не підконтрольний тимчасовим представникам влади, які можуть користувати ним ну, в свій спосіб? Діло тому, що в Израиль – это, я бы так сказал, самоочищающееся общество. Там много разных институций, которые контролируют и коррупцию в том числе. Например, есть две параллельные должности. Есть генеральный прокурор, есть юридический советник правительства, который, юридический советник правительства, может дать согласие на привлечение к ответственности любого должностного лица. Есть некоторые департаменты в полиции, которые занимаются коррупцией, которые не подчиняются вообще никому. Ни министру, ни президенту. Ні, прем'єр-міністру ані не подчиняються нікому, і повністю в случаї какого-то або чи завершення приступлення ні повністю це все розслідують, Не подчиняясь нікому, таким образом вони повністю незалежні. Тобто, вони немає політичного впливу да, іншими словами, абсолютно угу. Олег Вишняков, почесний консул держави Ізраїль в західному регіоні України, я гостем нашої студії. Ми, от пан Олег, навів якісь такі паралелі або приклади із життя ізраїльського парламенту, які очевидно українцям ну, здаються такою, дещо Дивиною, поки що сподіватимемось, що певний контроль, якийсь за українськими парламентарями, він згодом теж буде встановлений. Щодо проєктів, уже реалізованих в Україні, повертаючись до вашої основної роботи, чи є вже чим похвалитися про що розказати? Як я сказав, я, в общем-то, стараюсь в своїй роботі стикувати ізраїльські компанії з українськими компаніями на різні теми. Еще хотел сказать, что я надеюсь, что большой толчок, и думаю, что так будет, развитию бизнеса и отношения между Израилем и Украиной дал визит президента, нашего президента Петра Алексеевича Порошенко в декабре месяце. Также в мае, пока предварительно 25-26 числа, будет межминистерская комиссия между Украиной и Израилем, которая тоже, я думаю, что очень много принесет в наши взаимоотношения. Со стороны Украины глава это межминистерская комиссия, это Павел Климкин, это министр иностранных дел. Со стороны Израиля это Зеев Элькин, кстати, между прочим, он родился в Харькове, он министр абсорбции, министр по делам Иерусалима, это мой большой друг, мы дружим с семьями на этой межминистерской комиссии будут рассматриваться очень важные существенные вопросы. Первый из них – это зона безналоговой торговли между Украиной и Израилем. На самом деле это очень важно, потому что сейчас суммарный оборот между Украиной и Израилем порядка 1 миллиарда долларов. Для сравнения между Румынией и Израилем оборот – 5 миллиардов долларов. То есть есть куда развиваться, и если это будет не обложено налогами, я думаю, что перспективы хорошие. Второй вопрос это будет прорабатываться и уже сейчас прорабатывается на выходе, это межправительственное соглашение о рабочей силе. Израилю сейчас необходимо порядка 20 тысяч строительных рабочих. И для нас это настолько актуально, то есть у нас большая безработица, мы знаем, и есть беженцы из зоны боевых действий. То есть если 20 тысяч человек поедут на заработки, где будет минимальная, самая минимальная заработная плата 1,5-2 тысячи долларов в месяц, то это большое подспорье и для Украины, и для их семей. Вот. Третий вопрос, это зона открытого неба между Израилем и Украиной. Многие жалуются на дороговизну билетов. Я думаю, что если будет здоровая открытая конкуренция, то цены, естественно, билеты упадут, и люди могут туда-сюда путешествовать более свободно. Вообще, в общем-то, перспективы очень большие, потому что основные сферы, с моей точки зрения, это сотрудничество, это сельское хозяйство зона IT-технологий. Если мы говорим о сельском хозяйстве... Мы можем спецпрацевать, я перепрошу, а тут <свят> это очень интересно, так? потому что мы очень много говорим о том, что Израиль как раз является лидером, лидером в IT-технологиях. Украина что-то может запропоновать с вашей точки из зрения? Э, смотрите, если мы говорим о IT-технологиях, ну, скажем, мы все знаем, что очень много компаний в Украине работают, скажем так, на экспорт из зоны IT. То есть с Израилем это еще не очень распространено, и почему бы этому не способствовать. Что касается сельского хозяйства, никто не отменял наши плодородные земли и украинские работящие руки. Если этому прибавить Израильские технологии, мы все знаем, да, что израильтяне делают оазисы в пустыне, вот, и, ну, на плодородных землях, на украинских, я думаю, что это все сделано значительно проще. Здесь нужно просто состыковать, ну, понятно, израильтяне хотят свои технологии продать, в Украине денег нет, то есть нужно... Да, нужно состыковать компании, которые занимаются экспортом, и уже рассчитываться, скажем так, урожаем, вот. И вот тоже этим как бы мы занимаемся и ищем контакты. И вот, кстати, я хочу приурочить к межминистерской комиссии, которая пройдет в Иерусалиме. Я хочу приурочить бизнес-форум, повести туда израильских бизнесменов, украинских бизнесменов, чтобы они могли встретиться с израильскими бизнесменами, именно, ну, скажем так, по секциям IT, IT, скажем, сельское хозяйство, сельским хозяйством, и для того, чтобы могли наладить между собой как бы, контакты и сотрудничество. Угу. Хочемо нагадати, що у нашій студії Олег Вишняков, почесний консул держави Ізраїль в західному регіоні України. Ви слухаєте громадську хвилю свій спільний проект Першого національного радіоканалу і громадського радіо. І в студії працює Тетяна Тручинська та Василь Шандро. Так і ще одне питання стосується зокрема західного регіону. Ви вже наголосили на тому, що цей регіон, або ця частина України є цікавою для Ізраїлю з Точки зору зокрема туризму і очевидно інвестицій ізраїльського бізнесу в західний регіон. І Львів, очевидно, є центром цього регіону. Реалізовані вже якісь великі проекти у самому Львові. От зокрема, ну вже про проанонсований центр безпеки міста. Що це таке? Да, Знаєте як все з того, що я побував у Ізраїлі в, в такому місті рішен Рішенліцон. Это небольшой город, недалеко от тель -Авива. там проживает 250 тысяч человек и территория порядка 50 квадратных километров. Я был в, в мэрии, это был минус третий этаж под землей, где есть такой центр безопасности. Там работает порядка 15 операторов и туда стекается полностью вся информация с порядка тысячи камер, которые установлены по всему городу у операторов есть возможность коммуницировать все службы. Например, в случае возникновения какой-то проблемы, они могут коммуницировать рации. Это полиции, коммунальных служб, скорой помощи пожарников. И в случае, если что-то происходит, то они могут вести через спутник туда машины к тому месту, что где-то это происходит. Значит, все камеры подсоединены к специальному компьютеру компьютер сам контролирует и отслеживает ситуацию. То есть, например, какой-то человек взял и оставил где-то чемодан. Моментально все камеры внимание на этого человека на это место. Или собралось непонятно пять человек вместе и что-то там обсуждает, например, эти люди какого-то там арабского вида, да? Или какой-то подозрительный бомж с сумками. Я это как бы лично видел. Сразу моментально эта ситуация контролируется. Дело в том, что очень важно, знаете, это имеет такое, в общем-то, примитивное значение, когда люди знают что вся ситуация под контролем, уже каких-то дурных мыслей или каких-то поступков меньше. Камеры контролируют центральные площади города, улицы, школьные дворы. Кстати, по поводу школьных дворов, приведу пример. Я разговаривал с мэром одного из израильских городов, она мне приводила такой пример, что вот тоже там был такой центр, и из центра поступила информация, что подростки стоят в школьном дворе, у одного из них нож, приехала полиция, у подростков ножа не обнаружили, не связались с центром, центр говорит, а у этого подростка нож, извините, в носке. Вот. То есть это настолько как бы видно, все под контролем, и это все делается. После этого мы пообщались с господином Садовым, который мэр Львова, и тоже у него возникла идея сделать подобное во Львове. После этого я тоже организовал визит делегации специалистов из Львова, в этот в Ришан Лицион, познакомилась с несколькими компаниями, которые этим занимаются. Это сейчас эта программа очень активно развивается. Во Львове были установлены камеры к 2012 и Специалисты уже решают вопрос, как эти камеры скоммутировать уже с новыми камерами, с камерами со всем видеонаблюдением, которые будут установлены новые. А инши мэры зацикавились этим проектом? Я думаю, що це було б интересно везде, но пока это как бы пилотный проект. Ну може нас почують Знаете, та, це, це, і зацікавити. Це, це, це дуже важлива річ. І, очевидно, цей досвід Ізраїлю, який вже ну багато років перебуває в стані перманентної війни, і цей стан постійного тотального контролю. Це з одного боку, знаєте, орвел якийсь та з одного боку. І нам зараз в Україні доводиться ну, починати усвідомлювати, що ми теж мусимо жити в цьому стані контролю, що тебе можуть перевіряти на вулиці твої сумки до тебе можуть зайти в квартиру. Чи можна приймати якийсь досвід боротьби з тероризмом? От, е, ізраїльський досвід, зокрема. І чи наші чиновники, військові, вони ну, вас питають, або вони, вони запити якісь роблять до ізраїльської сторони? Смотрите, Ізраїль експерт в боротьбі з тероризмом. К сожалению, Ізраїль живе практически в состоянии війни 67 лет. объявили, об'явили війну через 5 часов, коли він став государством. Соответственно, за это большое время был накоплен огромный опыт. Например, многих людей может раздражать непонятные вопросы в аэропорту Бангурион, службы безопасности, но уже десятки лет ни одной проблемы ни в аэропорту, ни в самолетах не было, ни угонов самолетов, ни взрывов, в отличие, извините, от других стран типа Египта и так далее и подобное. Да? То есть и я думаю, что это все обосновано. Вот. И на самом деле по поводу помощи. В Израиле живет больше чем 500 тысяч людей, выходцев с Украины. И израильтяне не переживают за Украину. Когда в Украине началась война два года назад, сердце многих израильтян было с Украины. И они интересуются новостями, что происходит в Украине. И всячески стараются помочь Украине. Кстати, хотел сказать еще наоборот: да, когда в Израиле начались теракты этой осенью, да, это, теракты были практически каждый день. Украинцы были солидарны с э, израильтянами. Я когда выступал на Майдане, я говорю, раньше я говорил, что израильтяне понимают украинцев. Но хочу сказать теперь, что и украинцы понимают э, израильтян в их борьбе с террором. Наши страны вместе, мы помогаем друг другу. Кстати, хотел сказать еще один момент, вот, который мы пропустили когда мы затронули тему террора. Палестина очень сильно пропагандирует и оказывает влияние на страны Европы. Даже вы, может быть, слышали, что некоторое время назад были проблемы у израильских производителей ну, поставлять товары в европейские сети. Да, было такие. Да, и я как бы ну, эту информацию на Фейсбуке как бы опубликовал, и я очень приятно удивился, когда многие украинцы поддерживали Израиль и как бы говорили, что, что это как бы за бред. Ни израильские... бойкоту, ничего Да, израильские не было. товары очень качественные, и как бы мы не понимаем эту Европу, которая не берет эти очень качественные товары. Я хочу сказать, что наши страны вместе, наши страны должны друг друга поддерживать по всем вопросам. вот. И э, нам нужно как бы в этом отношении двигаться дальше. А что это на самом деле было, когда мы говорим про эту ситуацию с товарами? Тобто, это То есть это какие-то пропагандистские вещи, э, или там действительно да. были какие-то проблемы? Э, Палестина пропагандировала, что Израиль захватчик что он э, как бы захватил палестинские территории, и это еще касалось, э, условно говоря, этих товаров, которые произведены за зеленой чертой, то есть э, на территориях, э, где э, Зараз е, знаходиться Ізраїль, а раніше була Палістина. А якщо повернутися до початку вашої роботи, та тому що ви ви розповіли про те, що е, складно було потрапити на цю посаду, і складно було пройти всі ці, так би мовити, шляхи перевірок і так далі. Але от за оцих два роки. Вже з'явилося за вашим, за вашим відчуттям більше розуміння чи біль Ізраїлю України, і чи більше з'явилася, скажімо так, Україна в головах і на карті десь там світовій для держави Ізраїль? Знаєте, як я сказав, в Ізраїль живе більше ніж 500 тисяч виходців з України. И э, очень, э, как бы, я, я надеюсь, что в результате моей деятельности, ну, например, да, когда я разговаривал с, министр, с министром финансов или заместителем министра э, иностранных дел или с министром туризма, да, э, когда э, возникает вопрос о какой-то вопрос решение принятие решения вопроса, связанного с Украиной, например, то ли выделение средств. То ли еще какой-то, да, возникает ассоциация со мной, потому что мы с ними долго общались на эту тему. И у, у людей в головах появляется то, что, в общем-то, надо помочь. Украина ⁇ это большой друг. Кстати, вы напомнили вопрос. Еще одна, существует достаточно большая проблема. Вообще, туристический обмен, то есть около 150 тысяч людей посещают каждый год Израиль. В прошлом году 3,5 тысячи людей было завернуто обратно. Причем иногда не совсем корректно их держали там в каких-то закрытых помещениях, не совсем корректно разговаривали и так далее подобное. Я на эту тему общался с министром туризма, общался с другими министрами, и то есть с одной стороны мы развиваем туризм, а с другой стороны мы как бы препятствуем людям свободно перемещаться. Безусловно, бывают какие-то исключительные случаи, когда видно, что, может быть, люди хотят нелегально остаться или еще что-то, но все восприняли это положительно и сказали, что постараются этому помочь и решить эту проблему, чтобы это не было настолько, ну, скажем так, некрасиво. У мене ще одно одне запитання, у нас буквально дві минуты до завершення нашого інтерв'ю з вами. В Ок, не лише в суспільстві, а зокрема в ізраїльському парламенті в Кнесеті, наскільки ну, великою є група симпатики України? Бо ви вже самі зауважили, що пропаганда велика в засобах масової інформації, і очевидно, можемо підозрювати, що в Кнесеті так само є симпатики Росії є антипатики України. Напевно, хоча я не беруся стверджувати, ви можете умовно ці групи розділити там якусь відсотково ну, перше, почнемо з Верховної Ради на сьогоднішній момент в групи Дружби з Ізраїлем більше 100... народных депутатов. Это самая большая группа э, дружбы. Одна четвертая. Одна четвертая. В Верховной раде. Да? Я тоже сообщаюсь со многими депутатами, и у нас есть много совместных программ. Это первое. Естественно, я общаюсь с группой дружбы э, э, Израиль-Украина. Глава этой дружбы это вице-спикер из, э, израильского КНЕС, это э, Тали Плосков. Эта, гружба, эта, эта группа дружбы набирает обороты, в том числе с моей помощью, потому что я общаюсь со многими депутатами в Израиле, они начинают интересоваться Украиной. Много депутатов, которые посещали Украину, они были у меня дома, общались со мной. И таким образом они начинают более интересоваться Украиной. И еще, как это ни странно, вот я недавно общался с главой израильской оппозиции, это Исхак Герцог. Це легендарна личность, він син шостого президента Ізраїля, і наприклад, у нього бабуся То дідусь. Тобто, практично з общаешься з політиком у них є корні з України, це теж дуже важливо. І це знаєте, відношення діляться родственними. Дякуємо вам, Олег Вішняков, почесний консул держави Ізраїль в Західному регіоні України, був гостем нашої студії. І ми говорили про щоденний лобізм, скажімо так, в хорошому сенсі цього слова, інтересів України в державі Ізраїль.